Давайте посмотрим, что в вашу жизнь ворвется, что к вам спешит. Думайте о себе, ни о ком больше не думайте. Расклад общий, не забывайте об этом. Так, что в вашей жизни стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Так, стучит. Что стучит? Что-то вы тут думать будете, решать какие-то вопросы, что-то, возможно, тайное станет явным. Так, посмотрим. Все-таки будете решать какие-то вопросы, связанные с домом, с семьей, с отношениями. Если у кого запутанная история, ситуация, найдете выход из этой ситуации. Какое-то развитие начнется новое. Гремит, изгремит какое-то к вам известие. Гремит известие. Вы сейчас как устали немножко, не желаете вообще ни с кем общаться, ничего, есть некая апатичность, но к вам спешат какие-то новости приятные, как жизнь завертится по новому сценарию. Здесь, возможно, какие-то изменения по работе будут, улучшения в работе, в делах, какие-то перспективы намечаются в целом. Гремит, дверь откроет. Ну, какие-то все-таки события к вам на порог ворвутся. Что-то новое, кто-то спешит к вам. Спешит к вам мужчина. Мужчина достаточно энергичный, мужчина серьезный, рассудительный. Мужчина здесь анализирует вообще, в принципе, ситуацию в целом. Здесь мужчина к вам идет с серьезным предложением, с серьезным намерением. Вы о нем очень часто думаете. Мужчина придет неожиданно к вам. Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце. На сердце какие-то вопросы ваши, какие-то планы, надежды. Здесь мужчина на сердце к вам придет. Мужчина с прошлого, мужчина, знаете, как не знает, что сделать, как правильно вернуться, но здесь он к вам идет. И здесь на сердце вы его держите. Под сердцем. Под сердцем вы здесь сама в своих каких-то мыслях. Я вам скажу, что вы уверены в себе. Хотя и, как знаете, есть такая маленькая точечка, которая гложет вас вашей неуверенностью. Но, тем не менее, вся ситуация, которая у вас на данный момент есть, и все, что вы хотите решить, здесь в вашей власти. Под сердцем у вас мужчина здесь. И мужчина здесь должен проявиться к вам. Мужчина, с которым вы уже знакомы, с которым сейчас некая пауза в отношениях, но мужчина к вам проявится с прекрасными предложениями о возобновлении отношений, о улучшении отношений. Здесь перспектива идет надолго. И сердце успокоит. Знаете, как вы немножко отдохнете. Вы после всех ваших круговертий, здесь такая, как знаете, вот будет... Сядете и ничего не захотите делать. Все настолько надоест, посмотрите на ситуацию и решите, да все у меня уже вроде бы есть, как будто бы. И вот все вот эти тяготы, которые были, они уйдут. Вы как почувствуете прилив сил, как силу от самой себя почувствуете, мощь какую-то почувствуете. Все плохое уйдет. Переживания у вас, которые связаны с любовью, с человеком, который в паузе, в состоянии отстраненности на данный момент, они как бы улетучатся, потому что человек этот к вам спешит в вашу жизнь. Здесь человек планирует к вам вернуться, он думает о вас. У вас обоюдное желание с этим человеком. И что будет после далее? Хоть он не верит, что вы его можете принять, почему-то сомневается, но тем не менее все-таки надежда есть у него на то, что вы его ждете, и он здесь придет.